О, великий блогер. Я-то да. вышел. Бог зва мой я блогер. Это, это а, а вы там розыгрыш не проводите, я подписался на вас. Что не проводю? Ну, ро, ну там розыгрыши там. Розыгрыш, Да, розігрываем москали потихеньку. Проводим, постійно. Не, не, ну там, чтобы премию получить какую Я потом... Премию? Вы, на... Вы сюда как на работу ходите, слушайте. И, и колокольчика даже поставил. Я думаю, это вы той, той кто дизлайки постоянно мне ставит. Там пару есть. я вам наоборот лайки. 14 дизлайки дизлайков сегодня поставили. А чей Крым? Э, ваш, ваш. Крим. А, то вы из адекватных. Я думаю, что те, что дизы ставлю. Ваш Крым. Так что мне даже эти уведомления приходят. Уведомления вам приходят. Додому, да, все там, как почтальон, роспись. Как, как только новый ролик выходит, я... Я понял. Да. Ну что, дякую вам за... Ну, разрешил, только москалей разыгрываем, а так... Инколи заходим до Фархада, заходим до Фархада, и там... Вы забыли... Я только скажу, чекайте скуда. Заходим до Фархада, и там проект помощи Сім'ям бійців, от там, от там я, так. Да, там доначі так само, як і всі наші хороші люди. Які у вас є до мене запитання? Бо я збирався знайти Палайчик Москалів. Но, новості про Росію какие-то. Новості, так. Да, сирійські новості, мочить потихеньку. Мені не інтересно. А так, внутрі Росії. Так може ви розкажете про російські новини? Ви ж з Росії? Я розумію, я в тайожі на зараз живу. Як там шишки дозрели в этом році? Да, дозріли. Да, шишки да, дозріли, дозріли, так. Грибы будут? Грибы, да, полтора метра снега. Поводи да. не будет? Уродятся. Уродятся, да. добра. Вот эти э, ягоды всякие там, клюква, там я не знаю, какие еще там есть у вас. Ну я, я на волчью подсел, на волчью вставляют волчью. Не <laughs> <Это, laughs> <это, laughs> боярки. боярки, боярки вообще, ну, рай. Так вы можете так. просто на ичьи грибы перейдите? Там тоже кажется, что нормально працюет? Не, не, у нас не доходит, они не доходят. Не доходят. Вовчи ягоды перебиваетесь. Вот да, да. Вот. А там, и... там всякая брусника, там что я не знаю. Ну, это такое, бабы собирают, дети едят. Бабы, я А мы да, мы то люди мужественные. -то... Я понял. Как рыбалка? Рыбалка. Браконьерничал. Браконьерничал. Вот. 말... Да. Сетку и херячек, чечим. Нет, нет, не, Тайменя ловил. Тайменя браконьерничал. Да, а что, не в сезон херячил, да, чи багато брал? Как браконьерство у вас там проходит? просто одну особь выловил, ну нельзя их вообще выловить. Так русский русские на тебя болт забыли давно. Что значит нельзя? А если хочется? Так что вот, вот, вот могу вот вот я собираюсь летом в Норвегию, там на лосось дикий. Там без проблем, будь ласка, приезжаешь, ловишь. Не через зловив, з'їв, нема проблем. Ну, у нас тоже для дурных такие туры тут организовывают. Для дурных, да? Вы думаете, что дурни только в Норвегии ездят? Не, не, сюда, к нам. Ага. Немцы платят там по 5, по 10 тысяч евро. Ой, да нет, в Норвегии хватает тысячи евро, съездить на две недели, половить, отпочить. Тысяча mm -hmm. евро. Ну, это, я поясню для чего. Это занимается будинок, там лишка, там кухня, там есть умовы, там есть душ. Вот. Ну, а, а, тут они наоборот просят их на вертолете вначале куда-нибудь туда, в Верховье. В я куда-нибудь их. Да, да, в Верховье Аби. Медведь, тайга. Короче, с проводником тур дороже стоит. И они пытаются сэкономить вначале без проводника. <связ ăn> а Второй день они уже, короче, говорят, мы доплачиваем, короче, и на вертолете проводника уже. Ну. Так, сидите. на вертолете закидают за штуку баксов, чи за две, а забирают за четыре. Ну, не хочешь живы в тази, и <связано> <мать> все, <твою. связано> <связано> и там, короче, <связано> там, ну, кто там 200 километров на лодках проходит, то 500, короче. А если там... а а чё... идет в сплав човном, и човен пробивается десь на перекате, что делать? Не, оп, река без перекатов. Без перекатов. Ну, налетел да. на корягу, пробил лодку, все, пиздец. Невозможно ехать. Пи опрокинулась лодка, ушла вниз. Что делать дальше? Я бог его знает. Медведь тайга, блядь, он там разберется, да? Не Ну, выживаем, понимаешь. Выживаем. Вам просто смешно. У меня там угодья, например, 500 гектаров. Вот, где мы Меня 10, я не знаю, что с ними капканы, делать, у тебя 500. Где, где разрешено капканы ставить, понимаешь? По лицензии, все Подожди, капал... капканы на ментов или на этих, которые приезжают? На кого ставишь капканы? На зверьков. На зверьков, на москале капканы. Все-таки На ментовских зверьков. Бывает, бывает, попадают. Я одного поймал такого. Да? И что там, этот волчий капкан и медвежий. лапку пережала. капканов, пять капканов моих обнес. А, так ты его так, ах ты Я сука. ему пять зубов выбил. Ну это таежное правило, это такое. Такое, да. И люди... твой капкан не трожь, Да, мы люди не культурные. Так мне сказали, что я слишком мягкий. Так. Да, обычно а так. Пих! Наверное, где-нибудь прикопал, да, Из-за из из того, что в университете учил. А, нет, я же полгода практику проходил в ивано а, -а, а, так ты у тебя культура осталась еще. Да, то, цивилизация в в тебе, тебе живет. Да, знаете, там есть институт нефти и газа. Да, помните? да, да, да. У меня там даже родня там когда-то, да. В да. 89-м году, 89 <с ну, как положено москалю, захопыл там чернобреву. Да, да, да. Так тебя жизнь наказала, блядь, тебя в загнали.

Ну, смотри, еще, вот... еще Катька вывозила, наверное, или Вот ну, не-не-не, добровольно поехали служить. Э, ну, да добровольно? Мы... Да, может, поерничать. Э, собирали ясык с местных. Ну, так сейчас собирай ясык дальше. на тебе площадя ну, свои капканы. Я, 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 берешь, время, столбишь, берешь. Время, время другое, уважаемый. Да не, ничего не поменялось, это же б... стабильность, пидорашки. Собираешь с каждого хутоса ясык и все, и там тебе платят. А это, сам это живешь мечта. в Франковске это нормально, ты. как человек, блин. Пойми, пойми, я закурю свое разрешение. Нервничаешь, в я понимаю. Это в мечта. Нервничаешь. Да, за это мечта, все, конечно. Ну, как ты бы знаешь. Что мечта? Если тебе надо природа, едь в Карпаты, блин, там природа. Не слушай меня. Вот смотри, вот через два забора от меня жил Настоящий повстанец, настоящий. Через два забора-то Нас... километров 50-70, я думаю. Это значит, он правда не бандеровец был, а Мельниковец. Но, ну. Но... Ты знаешь, мельниковец, да, он... конечно. Да, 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 да. В 52 году там в бункере, короче, их захватили. Типа на нем крови не было, его не в лагерь, а на поселение сюда. Он тут, короче, познакомился с татаркой, короче. Ну, полюбили люди друг друга, ну, И он тут э, в 1956 году была амнистия, и все, кто хотел, ну, из таких вот назад уехали. Давай э, скорач... ну, сокращенную историю. Да, люди да. требуют к москалей. Смотри. Это немножко э, другой я... формат сегодня. Ну, интересно рассказывал, как его в плен брали. Он говорит: э, э, НКВДшники злобные нашли этот блиндаж, и четверо суток вели переговоры. краевку могли, могли просто забросать гранатами, понимаете? Но они почему-то четверо суток переговоры вели, их там 20 человек сидело. А на четвертые сутки там их командир, короче, застрелился. А они все издались. До 92 лет прожил. Плотник от Бога. Вот такой мужик. У меня один из едов прожил 104 года, 15 лет герей Он, оновец, вожуха. С ну, хорошей я, памятью в 104 я, я, года. Я, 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 я тоже не <coughs> которые воевали твою ну, <coughs> идею. Ладно, тебе да. удачи, пойду искать палающих да. москалей. Да, давай, давай. давай. Да. Бери ясак из этих лоптеногих. Ой, хеллоу. Это да, что, я? Летаю. А вы откуда? Сначала было бы неплохо приветствовать, сказать здравствуйте, вы запропоновать мне сказать здравствуйте я, это было бы логично. А вот у меня вопрос, извините, что перебила. Мы хотели посмотреть шоу топ модель по украински но у нас для России запрещен доступ. И вы хочется, чтобы я вам, вы хотите, чтобы я вам Я не бачу телеканалов э, украинских на своем ПК. Сумная история. Дивіться, я не знаю, можливо, північно-корейські дивіться канали. Можливо, там, я не знаю, якісь китайські.